мраморный анфас луны, и призрачные блики ветхих истин ворвались в спальню, в лоно тишины. Потоком стонов обоюдоострых пронзенной, до отчаяния насквозь, подобно Иисусу, о Христос мой, ты чувствовал в руке кровавый гвоздь, и я сейчас почувствовал внезапно в себе Голгофу Бога на кресте распятого. Мне стало непонятно, зачем твоей священной крови пятна увидел я в холодной темноте пустынной комнаты, в которой рос я, не зная горя, боли, лжи и бед, смотря в окно на звезд холодных роз и на луны прозрачной силуэт. Теперь я зрел, и множество страданий мне довелось узреть и испытать. И огранен алмаз моих познаний, в сердце ощущаю благодать. Ее пульсация подобна песням божественных существ, смотрящих вниз из высших сфер, из логова созвездий, из капель слез на контурах ресниц. Из глубины души подобной бездне, обрамленной ореолом тайн, из справедливой стороны возмездий, из взгляда рыцаря высокой чести, нашедшего таинственный Грааль. Сейчас, подобно королю Артуру, я в руки смело взял астральный меч. Я полон сил в кармических структурах, узлы меня, неволившие сечь. Когда наступит утро, пачку примы, открыв я закурю, и едкий дым наполнит комнату невыносимо. Но счастлив буду я, как херувим. И еще одно. Острием своей сердцебритвы я вскрываю вены сознания и в предсмертии шепчу молитвы, устремленные в мироздание. В сердце Бога, которому безразлично кровь или капля чернила, наполняя энергией бездну в лоне сущего, опочила в ожидании новой жизни и суровой жажды рождаться для познаний высоких истин в инкубаторе реинкарнаций с целью выдумать слово «логос» за пределами всяких логик, где заканчивается суровость изнуряющих дух методик, где начало нового мира с миром бренным всегда граничит, где наполнено все эфиром и творец бытия величит. Там я буду, как новый Будда, пребывать в холодной нирване, позабыв, что земля паскудна, и не зная, что факты ранят человечьей души основу, заблудившуюся в сансаре. Будет все для меня сверхново в эйфорическом океане. Стану я подобен квазару, расточая энергию всюду. Я не буду бояться кары и бояться смерти не буду. И последовательно и страстно, расширяя свои границы, я не вспомню свое прекрасное изощренное самоубийство, осознав жизнь и смерть едины. Я покой обрету навеки, перестану быть Константином и любить вас, о человеке. Пусть холодно безликий космос прорентгенит людские души, в них увидит новые звезды и печать богов обнаружит. Это ведая безразлично, как абстракцию, как идею. Бог поставит оценку отлично только тем, кто чувств не имеет, кто, подобно Господу Богу, отрешился от собственной сути, в бездорожье нашел дорогу и без времени в минуте, кто идет своей смерти навстречу, без печали, страха и боли, и кому полюбилась вечность, и кому пригрезилась воля, кто готов острием сердцебритвы вскрыть безжалостно вены сознания и в предсмертии шептать молитвы, устремленные в мироздание.